Пара-па-па-пам, дело папины дочки. Пара-пара-па-па-пам, дело папины дочки. Вы самое слабое звено. Прощайте. Здесь 3 месяца длятся каникулы летом. Забудь про учебу смелее. Но приходится думать всем детям на свете, как их провести веселее. Damn right. 3, 2, 1. Любитель ракет и сладких конфет, мальчишка, герой приключений. Целая страна, большие города, целая страна, большие города говорят да, целая страна говорит да. Вода. Земля. Огонь. Воздух. Оленька, у вас такой чудный голос. Почему вы не поете? А что петь-то? Ну, например, «Золотая чаша золотая наполняет ароматом чая». Раз, два, три. Могучие рейнджеры. Остин Сент-Джон в роли Джейсона. Тайт Ранг в роли Трини. Где-то однажды появился на свет, с лаем и мяуканьем зверь каких нет, и тут же сбежал, оставив вопрос, кошачий, собачий, малыш, котопес, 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 единственный в мире малыш котопес. Dorime, interimo ad appare dorime. Лишь только повседневные насущные потребности, внимания достойны твоего. Что думаешь? Представляем звуки пу. Стандартный ежедневный пу. Девичий пу. Пу волосатого водителя грузовика. Ё-моё, мама звонит. Ё-моё, мама звонит. Толстый. Эй, толстый. Эй, толстый. Эй, толстый. Снова Скуби-Ду мчится во всю прыть. Тайный он спешит раскрыть. В
Здравствуй, Скуби-Ду, мой мохнатый друг, рады нашей встрече. Еще. Это уже третий. Ты же лопнешь, деточка. Пап, а ты налей и отойди. Еще. Моя сила. Повар спрашивает повара. Повар, какова твоя профессия? Ага, а твоя? Удачи вам, любви и терпения. Все, пока. Пока. Поехали! Кто проживает на дне океана? Желтый губка, малыш без изъяна. Это грустно или весело? Это печально. Ну что, вы все еще кипятите, а мы уже рубим. Как вам наша двойная сила? Впечатляет вообще? Мощь. Для вас стирка еще не праздник? Тогда мы идем к вам. Новый миф. Морозная свежесть. Эй, яблоко! Эй, яблоко! Эй, яблоко! Эй, яблоко! Яблоко! Эй! Что? Что? Что это? Может быть, еще раз повторить? Riders on the storm. Riders on the storm. Космические часики нарушили покой и наделили мальчика вдруг силой неземной. Позвольте вам представить, это наш супергерой ТНТ. Перед вами, друзья, фруктов дружная семья. Ну-ка, фрукты, встаньте в ряд. Фруктовый сад. Фруктовый праздник. А я томат.
style. Rock the microphone. Let's go! Наша путешественница наша. Громче! Если отправляетесь куда-нибудь, я укажу вам верный путь. Я карта. Я карта. I like to move it. Yeah, I like to move it. I like to move it. I like to move it. Подвластны нам и пламя, и вода, и воздух, и волны, лихой прибой. Открыть в себе таланты никогда не поздно. Мы идти готовы в бой.